Андрей, сегодня мы будем говорить, конечно же, о плавании. Сегодня будем говорить о нашей ситуации в стране и о твоих планах на будущее. Я не могу начать нашу передачу, наверное, вот именно конкретно с плавания. Все-таки, наверное, вот наша нестабильная политическая, экономическая ситуация, сложная ситуация, которая на грани даже военных действий, сепаратизма и так далее и тому подобное, она, конечно же, накладывает отпечаток на все соревнования, на каждого человека, на каждого спортсмена. Вот Начну с того, что вот еще до чемпионата Украины, который состоялся в Харькове, на котором э, ты выступал, э, ты тренировался в Италии. Ты э, был на соревнованиях в Эндховене, в Италии, в других городах Европы. Ну, наверняка тебя, ты проводил акцию поддержку Украины, да, это мы знаем. Вот, но тебя же наверняка спрашивали люди, спортсмены, тренеры зарубежные, что у вас там происходит, как, как ты к этому относишься? Ну, я скажу, что, ну, во-первых, здравствуйте. Да, да, Хочу сказать, что не оставляют без, без внимания нас все действия, которые я там совершал. Очень люди следят за этим. И я напомню, что я сделал буквально таки там два месяца назад, еще до того, как у нас Крым отошел от нас. Я выступил в поддержку Украины, просто выйти, вышел на пьедестал и на дистанцию с флагом Украины с надписью Peace, то бишь мир. То бишь моя позиция это не, не выбор какой-либо стороны. Это выбор мира. Чтобы я, я против войны, я против любого насилия, которое очень сложно сейчас избежать, потому что очень радикально у нас действует стороны. И в Италии очень тепло приняли меня с моей позиции. Очень много было интервью на эту тему, что, что у вас там и как. Мы очень вас поддерживаем, то что вы боретесь за свою, можно сказать, целостность. Но я не могу сказать, что кто-то прям активно бы нам там помогал словами. Могут сказать, что оценили, помогли чем-то, поддержали, но конкретных слов или высказываний не было. Андрей, мы понимаем, что для них это второстепенная проблема, то, что происходит у нас. Но они хотя бы понимают, что у нас происходит. Никто не понимает, то, что пресса везде разная. То бишь в России показывают одно, на Украине третье, в Италии совсем другое. То, что они любят приукрашивать. И в определенные моменты было довольно-таки неправдиво со стороны там, Европы или со стороны России. Вот, неправдивая оценка обстановки. Но все все равно поддерживают слова мира. И это моя основная была позиция на данный момент. И сейчас такая и остается. Потому что... Я не хочу сейчас выбирать какую-то одну из политических сторон и не собираюсь. Я уже высказал свое мнение по поводу Крыма, то, что я сам родился в Севастополе и никогда в своей жизни не поменяю страну, которую я представляю. То, то есть я буду всегда выступать за Украину, что бы ни случилось и как сложно бы не было. И я вот горжусь своим выбором, потому что я не предавал страну. Хоть я, я родился на Украине, я родился в 92 году, когда уже Крым был в составе. И Это, наверное, главные слова, которые вот, для меня, по крайней мере, и, которые я услышал от тебя сейчас. Вот в Крым. Ты родился в Крыму. Там наверняка есть твои близкие, родственники. Вообще не больно смотреть то, что происходит? Ну, у меня мама сейчас там живет. И очень сложно сейчас понять тех людей, которые просто отвернулись от всех проблем наших с вами. Это проблема Украины и каждого э, члена нашего общества. И я бы боролся, но люди выбрали более легкий путь и просто отвернулись от нас, отделившись. То, что показал референдум. Ну, моя мама не ходила голосовать, потому что понимала, что это бессмысленно. Там живут в основном жены офицеров русских, плюс поколение СССР, которые хотели бы вернуться. Можно их тоже понять с какой-то стороны, но... Я, как представитель молодого поколения, я бы не выбрал бы такую сторону и хотелось бы все-таки оставаться жителям Украины. То Украина без Крыма ⁇ это уже немножко другая страна. И, конечно, очень жаль, что так получилось, но сейчас мы уже сделать ничего не сможем. Заканчивая вот эту тему, вот то, что происходит сейчас на Юго-Востоке и с нарастающей, нарастающей прогрессии, что, что бы ты мог сказать, или можешь даже порекомендовать, как бы ты поступил на месте, может правительство даже того же? Просто твое мнение. Ну, я скажу так. Ты я можешь не можешь отвечать. Могу... Нет, нет. Я хочу сказать конкретно, что вот в стране должны вот чем мы отличаемся от зверей? Тем, что люди создают свои правила и им следуют. Сейчас на Украине или в Украине по украински мове нужно создать правила четко законодательство и его соблюдать, потому что каждый человек должен уважать закон. И уважать действия, там, последствия. Потому что сейчас, в принципе, нет соблюдения многих, многих там, законов по, на юго-востоке, на Западе, везде. Мы должны, чтобы победить это все, нужно, чтобы у нас появился четкий лидер, за которым бы все пошли четкие правила, чтобы люди уважали то, где они живут, свое место. Ну, и стало не не дотянуть до выборов. Перефразирую. Я прав? Ну. Выбор ⁇ это тоже отдельный разговор, потому что мы сейчас не видим определенного четкого человека. Мы уже совершили ошибку, выбрав Януковича. Он был единственный человек, который держал власть, и так получилось, что уровень коррупции вырос, и он был бескон... не под контролем. Это мое личное мнение, может я в чем-то ошибаюсь. И сейчас кризис. Чтобы выйти из кризиса, нужны новые люди. Чтобы появились новые люди, это... Должно, должно быть тоже образование на более высшем уровне, чтобы люди понимали, что они должны делать. То бишь полностью надо поменять все. И это ни, ни одного дня, ни одного года, даже не десятилетие дело. Я поймал себе на мысль, что наша передача превращается потихоньку в политическую, к сожалению. Ладно, мы заканчиваем эту тему, переходим уже конкретно о спорте к разговору. Спасибо, что ты выразил свою точку зрения. Она для меня важна, я думаю, важна для наших зрителей и интересна. Мы будем надеяться, что все будет хорошо. И все наладится, и здравый смысл восторжествует. Очень хочется в это верить. Андрей, продолжая тему, все-таки вот закончился чемпионат Украины в Харькове который проходил в течение четырех дней. Была полная программа. Слава Богу, что эти соревнования состоялись и прошли. Они говорят о том, что жизнь в Украине продолжается и продолжается на самом высоком уровне. Это в спортивном плане, естественно. Вот какие-то итоги, если ты можешь подвести чемпионат Украины, озвучь пожалуйста. Ну, в первую очередь, я хочу вам спасибо сказать, что вы приехали и показали простым людям, не спортсменам, в том числе и спортсменам, родителям, это наше соревнование. Потому что это очень важно для развития спорта. Мое мнение, что спорт дисциплинирует, и это очень важный, важный пункт в развитии общества в том числе. По соревнованиям уровень намного выше, чем был раньше, потому что есть пресса, есть правила, прислушиваются даже судьи к моим каким-то замечаниям. У меня были там некоторые небольшие по проведению соревнований, и я очень доволен, что не игнорируют просьбы или мои какие-то пожелания. Соревнования прошли на уровне, я показал свои ожидаемые, можно сказать, результаты. Отобрались мы на чемпионат Европы, в том числе довольно-таки немалая команда у нас поедет, которую будут составлять уже на этой неделе. Вы работ... Андрей, ты работал на фоне усталости после э, турниров, после сборов, после тренировок. Вот это чувствовалось или нет? Ну, я скажу, что я ожидал от себя немножко большего, потому что результат, который мы показали буквально две недели назад, был выше, чем я показал на Украине. Но я ни, ни, ни чуточки не расстраиваюсь, потому что задачу мы минимально выполнили. И это все же опыт. Всегда нужно соревноваться максимально показывать максимально возможный результат на данное состояние, на данное твое состояние. Ну, тем не менее, это не помешало вам завоевать три золотых медали, да? А не было вообще мысли ну, максимально постараться выиграть, как Фелс, к примеру, там? Ну, у меня немножко другие цели и задачи. Ну, не считать кроме естественно. Не, конечно, у меня, я же говорю, у меня немножко другие цели и задачи. Сейчас э, спринт отличается от там, средних и более длинных дистанций. В основном нет таких людей, в том числе и Фелс, никогда не плавал 50-метровку. И поэтому Тут выбираешь или очень короткая дистанция, престижная, и самое честное, я думаю, потому что э, там, по поводу допинга тут уже или э, ты не сможешь использовать те препараты на выносливость, которые используют там, более ну, другие спортсмены для более длинных дистанций. Тут все более чисто, мое мнение. И я уверен там, в своих силах, что я без допинга смогу достичь высоких результатов и смогу бороться с каждым из спортсменов и уже это делаю, как показали соревнования прошлое. И у меня задачи там, моя мечта, задача это там, олимпийские игры 50 вольный стиль или же 100 баттерфляй, и я хочу их достичь. Потому что ты должен совсем быть другим человеком, чтобы быть э, полигамным в дистанциях. Это очень другая работа. Я с детства надо было с детства к этому быть готовым. А я с детства был спринтер, и очень сложно будет себя перестроить, я этого просто не хочу. Я просто, то есть никогда не возникало желания плыть длинные станции. Mm -hmm. я, я понял, я понял. Ну да, это большая работа для тебя, я так понимаю, ну, есть такой тип человека и психотип человека различный, в том плане, что, ну, говоря простым языком, есть те люди, которые одни любят делать все быстро, взрывную работу, более такую, скажем так, аэробную. И есть люди, которые все-таки это делают немножко в одном ключе. Я понял, кому типа ты принадлежишь, <laughs> это, это, уже понятно. Продолжая тему чемпионата Украины по плаванию, вот кого ты увидел из молодых ребят, которые вот, ну, могут прогрессировать в ближайшее время? Я почему спрашиваю тебя, это взгляд как спортсмена со стороны, видишь ли ты, то, что этот тренер и видит, это понятно. Ну, в первую очередь, я вижу динамику. То бишь, у нас появляются постоянно новые ребята, и это очень хорошо. Потому что э, был небольшой застой, и я не видел вообще никого, по крайней мере, на своих дистанциях. В данный момент появился там Иванов э, в баттерфляе, некий парень, который э, пытается прогрессировать, спрашивает у меня, что мне делать, как мне улучшить свою технику в что мне здесь, чтобы плыть быстрее. Я делюсь опытом, потому что если ты делишься опытом, ты освобождаешь место для нового в себе. Я никогда не секретничал, и мне это просто не нужно. Потому что плавание – индивидуальный вид спорта, работаешь над собой и на своей дорожке. Еще появился мальчик из Днепропетровска, Сидорченко, помладше, который в вольном стиле тоже себя показывает. Он был, показывал неплохие результаты и в эстафете, и в полуфинале он показал лучший результат. Так что Прогресс есть, я, может, сейчас не вспомню всех, но видно, что молодые ребята тоже видят что-то в плавании, видят в спорте, приходят новые дети, есть новые возможности. Плюс наш город очень хорошо помогает плаванию, начиная там с Днепропетровского областного училища, заканчивая метеором, где еще, несмотря на тяжелые периоды, особенно в Днепропетровском национальном училище, Продолжается работа, ребята тренируются, пытаются выезжать куда-то на сборы. В том числе мой брат, младший, ему 12 лет, тоже тренируется плавание, и я стараюсь ему тоже помогать как-то советом. Но ну, пока не рано плавает, говорить о результатах, конечно же, 12-летнего возраста. Ну посмотрим. В любом случае это хорошо, что он занимается и имея такого брата, как вы, я думаю, есть шансы на успех, выступить, ну хотя бы достичь каких-то минимальных, скажем так. Ну, Успехов. Каждый ставит свои задачи, и э, я думаю, что для моего брата лично плавание это больше воспитание, чем какие-то какое-то достижение э, какой-то вы, спорт высших достижений. Может быть, уже он чувствует какие-то победы небольшие, чуть подрастет. Если у него что-то получится, я ему дам больше, я дам ему то, что э, свой опыт, который я получил в эти э, моменты тренировок, то что я Тренировался со многими тренерами, мы обменивались опытом. Я не просто плаваю, выполняю задания, я спрашиваю, зачем, почему, как, когда и э, что это мне даст. И я это запоминаю и могу делиться. Не по конкретно заданиям, а по системе тренировок. То бишь, нужен тренер обязательно, который составляет для тебя эту работу, потому что я не смогу для себя сам написать задание, как, как бы я ни учился, потому что он со стороны видит лучше. Потому что каждый человек изнутри он ленивый, и его будет э, все равно блокировать вот эта лень на составление заданий для себя. Плюс э, та система, которая создана в Италии, она дает возможность э, работать непосредственно с профессионалом в каждой отрасли. То бишь разделение труда, тренер в воде, тренер в воде, тренер по залу, тренер по залу. И, э, Узкопрофильные такие моменты. Конечно, там есть... Э, Менеджера, которые следят за твоим домом, что все проблемы, которые у тебя появляются, они решают. То есть ты об этом не должен думать? Ты вообще ни о чем не думаешь, да? кроме тренировок, восстановлений, ну и есть еще... Ну и, собственно, очень... личного быта, да. Есть очень важный вопрос, куда ты тратишь свое свободное время. И это основной вопрос на самом деле. Тренироваться. Это могут... вопрос к кому? К тебе или тренеру? Нет, это вопрос лично к тебе. Вот. Как ты его проводишь? Они тренера помог... пытаются помочь, но это уже в заинтересованности каждого. Кто-то там читает книги, кто-то проводит время в интернете очень много, ну, в том числе и я. Для меня это чтобы не гулять нигде, я провожу время в интернете. Ну от души надо, как может быть. Да. Ну я скажу, что это правильно. И это одна из, может быть, из моих ошибок, что все, ну, надо все в меру делать. И Может быть, ты к этому еще придешь? Ну просто надо, если есть интернет и ты его убираешь, надо его на что-то заменить. Я пока не знаю на что. При том, что я там читаю книги, стараюсь развивать себя. Но я еще не нашел того, того хобби, чтобы заменить вот игры в интернете или же да, и мы желаем тебе найти спасибо. хобби. Спасибо. Это, потому наверное, что это важно на самом проблема, деле. Да, да. Да, и... Ну, у каждого человека должна быть какая-то проблема, и хорошо, что ты эту проблему понимаешь и пытаешься ее решить, потому что многие люди этого, ну и до конца жизни бывает, не понимают. Это, это жизнь никуда не денешься. Мы желаем тебе эти проблемы решить. И спасибо, что ты поделился вот таким сокровенным. А, ну, а... Переходя вот на следующий этап нашего разговора, уже наша передача уже больше подходит к концу. Э, Все-таки будущее. Какие у тебя будущие старты, будущие планы? Что ты вот сейчас после этого краткосрочного отдыха в Днепропетровске будешь делать дальше? Ну, в первую очередь мы сейчас будем активно готовиться к чемпионату Европы в Берлине. И, конечно, на медали готовимся. Есть уже результаты и рейтинги уже на самом верху. Так что, да сколько осталось до чемпиада? Чемпиад будет в середине августа, и времени достаточно. То есть еще, время еще есть, Но да. основная работа будет сейчас 14 мая начинаться. И там надо будет просто по всей работе. Да? Да. Они а, будут проходить через тренировки или же какие-то соревнования будут? Будут тренировки, будут соревнования. Но это все индивидуальный план, который я еще не знаком с ним. Мне тренер сообщит по приезду. Плюс моя основная задача, как и оставалась, это развитие плавания на Украине. Я буду стараться как можно больше помогать молодым спортсменам э, своим примером. То, что плавание может не только воспитать тебя, дать тебе здоровье, но и открыть двери в жизни, научить тебя чему-то, стать уважаемым человеком, э, честным в первую очередь самим собой. И э, вода это составляет там две трети части нашей планеты. Если ты с ней в контакте, у тебя будет все хорошо в жизни. Я, это я уже на себе это почувствовал. Болельщики тебя видят в Украине еще в соревнованиях? На все я на всех украинских стартах присутствую основных, потому что я не игнорирую их. Как бы многие спортсмены в силу своей подготовки пропускают их, но мне приятно вернуться домой, потому что очень сложно находиться постоянно за границей. Потому что ну, там другая культура, другая еда, как бы это бы не было хорошо, но это надо да, да, Как турист поехать в Италию это прекрасно, это посмотреть история э, очень хорошая у них, и они уважают свою пищу, они уважают абсолютно все, что, культуру, что, да, концов, они, да. Все, что они делают, э, и Приятно на них посмотреть, потому что у нас немножко затерялась вот именно история. Мы не знаем четко и ясно, что у нас было. Я думаю, это надо возродить как-то. Главное, сейчас, Андрей, все не потерять. Ну... Это самое главное сейчас в нашей стране. Хорошо, в любом случае, спасибо. Действительно, очень сложный сезон и для всех видов спорта. Даже сейчас вот по плаванию. Непонятно, будут ли юношеские соревнования в Курахово. Принесен будет чемпионат всеукраинские соревнования из Евпатории предположительно, в Днепропетровск, но пока эта информация еще уточняется. Я думаю, что федерация тренеры все-таки определятся, где же будет проходить соревнования. Очень кратко о том, вот последний вопрос, все-таки вот э, руководство федерации поменялось за год, что-то изменилось или нет, в лучшую, в худшую сторону? Ну, конечно же, в лучшую сторону все поменялось. У меня хорошие личные отношения с президентом федерации и с главным тренером. Люди прислушиваются к основным спортсменам, стараются создать в данный момент, в сложный момент, все условия для тренировок и и я думаю, что это даст свои плоды в наш нелегкий период, и мы не должны отступать от своих задач, от своих целей, потому что если в отраслях тоже начнутся сбои, то это будет уже полный крах для страны. Так что я хочу попросить у всех людей, которые занимаются своим делом, стараться оставаться на своих местах и выполнять свою работу на на уровне и не опускать руки никогда. Потому что наша проблема Украины, это наша проблема. Каждого человека, который здесь живет. И если вы не знаете, что делать, просто выполняйте свою работу, и это будет самая лучшая помощь для нашей страны. Спасибо, Андрей раз, за то, что пришли к нам, и, как всегда, откровенно и хорошо поговорили с нами на темы, которые безусловно беспокоят и наше плавание, и наших любителей спорта. Вам желаем удачи, всего хорошего, и вера в хорошее будущее. Спасибо.